Такой у нас сегодня снегопад, ветер, гололед, дождь, все есть, кроме града. Слава богу, хоть града нету. Как летают снежинки от ветра. Сегодня пришли СМС, будет сильный дождь, снегопад, гололед сильный, ветер. В общем, погода сегодня у нас зимняя. Готовимся к Новому году. Вот как летают снежинки. Ужас. Прям летают.